Я пешка простая, я белая пешка, едва мне выпала честь защищать самого короля. И в бой я бросаюсь, не тратя пустые слова, мне их заменяют мои боевые поля. Мне мысли не чужды, вчера в философском пылу открыл я одну из бесчисленных тайн бытия. Я понял, что я не один деревянин и глуп. Рожден наш король из того же бревна, что и я. Но в сторону мысли я, кажется, двинулся в путь. Кому-то я нужен сейчас на другом рубеже. И что интересно, я сам не успел и вздохнуть. А волей судьбы возведен я четыре уже. Мой враг на подходе, но вот избавление от зла. Меня мой сосед защитил от угрозы коня. Пусть старый кляч от злости грызет у дела. Я твердо уверен, невыгодно есть ей меня. Сосед мой, что справа, похоже, навеки затих. Но рядом мой ферзь с параллелями грозно звеня. И я без особого страха съедаю других. Походу, соседи по полю не съели меня. Мы, дети господни, шипит с перепугу ладья. Он всем нам пути указывает своей рукой. Но слон ни за что погибает, и ферзь мне сказал: Господь нам сегодня попался какой-то тупой. Пускай неудачники, те, что за краем доски, кричат: карьерист, недотесок, съедайте его. Плевал я на них, прошлым ходом привстав на носки. Мне конь мой шепнул: доверься вам, два хода всего. Какой-то слонишка мне снова грозится, наглец, вот я прихожу и сменяет коня на него. Избавьте от этих нападок меня, наконец. Ладья до меня добирается. Слышь, божество, я ферзь, богу слава! На что это? Что же за кошмар? В чем дело? Не верь, неправильно. Надо не так. Я честно служил. А награда? Смертельный удар. Меня ладью обменял мой хозяин. Дурак. Спасибо.